Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна, хорошей, доброй песни. В эфире очередная передача «Искры камина» в гостях у Митрофановны. Сегодня необычная тема нашей передачи. И в студии у нас присутствуют, собственно говоря, друзья, люди, которые уже стали самостоятельными артистами на большой эстраде нашей челябинской. И всех нас объединяет один человек, память об этом человеке. Сегодня годовщина, год как нету с нами Виталия Абрамовича Вольфовича, нашего старшего друга, товарища, человека, который много сделал для вас, для зрителей и для сидящих здесь людей. И я думаю, у каждого из собравшихся сегодня здесь за этим столом есть что вспомнить, есть какой-то интересный эпизод из жизни, который стоит сказать, может быть, даже открыть какой-то секрет для наших зрителей. Но прежде чем я дам кому-то из вас слово, вот рядом со мной сидит Ирина Николаевна, супруга Виталия Абрамовича, вторая супруга. Вот. Мне часто задают вопросы, касающиеся вашей семьи. И я думаю, будет интересно зрителям узнать, как вы познакомились с Виталием Абрамовичем, с чего все это начиналось. Да, мы с ним познакомились, прям я знаю дату, 28 сентября 2008 года. До этого мы прожили каждый тоже в первом браке, 29 лет, как ни странно, одинаковое количество лет. А потом, да, это произошла наша встреча. У нас уже были взрослые дети, даже внуки. Вот. И эта дата стала отчетом нашей совместной жизни, в которой мы прожили вместе 14 лет, уже неразлучно. Все эти передачи, все концерты, я всегда была рядом. Вот, и прекрасно знаю всех вот. Да, за 14 лет, наверное, пришлось и поколесить по всей области. Да, и да. Настолько знакомы все ребята, которые сейчас у нас здесь. Да, я открою один секрет. Это у нас не телевизионная студия, а квартира, в которой проживал Виталий Абрамович, а ныне живет Ирина Николаевна. И мы с удовольствием приходим в гости сюда, в квартиру, пьем чай, кушаем сладости, вспоминаем какие-то интересные истории. Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли легкие и светлы. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса.
Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда. Ирина Николаевна, конечно, поездила. Я думаю, вот самая интересная поездка была. Да, Я я не помню. ошибусь, Усть-Катав, значит, и Да, да. к Виктором и Светлане Холиной. Правильно? Да, даже несколько раз, и не один, а уж даже не знаю сколько, ну, наверное, раз 8 мы были у вас. И на дни рождения как-то были у Светы, снимали передачи. И я помню, и первое это была клип, вернее, фильм даже о тебе. Да, Вот расскажи о нем. от чего гармонь поет. Да, приезжали. Ну, с Виталием Абрамовичем я начну, познакомились еще в 91 году. Они приезжали еще с Иваном Антоновичем Плешивцем. Потом как-то мы, ну, я в армию ушел, у каждого свое было. И вот с 2008 года, с 2009 уже плотнее, приезжали, да, я помню, мы за ягодами ездили, Виталий Абрамович, как вы, говорит, собираете, здесь же слепни, говорит, кусают. Вот. Потом еще интересный эпизод, это на сцене, когда начинал только вот выступать, а зрители почему-то считали, что я из села, и несли деньги прям на сцене. Виталий Абрамович брал их и ложил мне в карман. Я ему тихонько говорю: Виталий Абрамович, у меня, говорю, карман худой. Я говорю, они сейчас из штанин-то посыпятся. Он перекладывает и ложит в другой. А там дыра-то еще больше. Вот такие. И еще никогда я не забуду, когда вот все начиналось, Виталий Абрамович подозвал меня и сказал: раз вот все пошло, закрутилось, будь готов, что тебя будут и любить, и ненавидеть. Ну, всегда его фраза была: хороших людей больше. Я предлагаю сейчас послушать нашим телезрителям песню «Галина» в исполнении Виктора Холина. Ходил по свету, колесил я много лет, да счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже, в общем, нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сел, да только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила в слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног, но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. На голове полным-полно волос седых, да кружит злое воронье. Видал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, но и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди.
Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет. В этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина.